как поет птицелов. На рынках поет рыболов. А я от ясных за денежки продаю. Принимаю состояние средств ярких от пробита, от зрика, от ученых передом, от полипа и от гриппа. Помогут ответить козявочки, мои дорогие, весьма дорогие козявочки. Но от жадности квак-квак и от глупости, но от подлости квак-квак и от глупости, и еще от мужика квак-квак-квак не поможет твой товар, твой противный крым. Поет от цветах цветового, о пчелках поет пчеловод. А я от ястреб пою, за денежки ей продаю. Ликвидируют связки, прыщи водоноски, апикоты и пилоты, Анжелия, Мишеля, Симатрио, Хаги. Помогут вот эти козявочки, мои дорогие, весьма дорогие козявочки. Но от жадности квак-квак и от глупости,